Господа, добро пожаловать в аэропорт Адлер города Сочи. Температура воздуха плюс 28 градусов. Местное время 12 часов 35 минут. Для вашей безопасности просим вас оставаться на своих местах до полной остановки самолета и выключения светового табло. Застегните ремни. К выходу мы вас пригласим. Не забывайте, пожалуйста, личные вещи в салоне. Будьте внимательны при выходе из самолета на трап.